Благодарственный Акафист, славу Богу за все. Тропарь. Благодарнейсущий, недостойный рабе Твои, Господи, о Твоих великих благодеяниях на нас бывших, славище Тя хвалим, благословим, благодарим, поем и величаем Твое благоутробие, и рабски любовь вопием Ти, благодетелю спаси наш, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Нетленный Царю веков, содержащий в деснице своей все пути жизни человеческой, силою спасительного промысла Твоего, благодарим Тебя за все ведомые сокровенные благодеяния Твои, за земную жизнь и за небесные радости Царствия Твоего будущего. Простирай нам и впредь Твоей милости поющим. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже, во веки. Слабым беспомощным ребенком родился я в мир, но Твой ангел простер свои светлые крылья, охраняя мою колыбель. С тех пор любовь Твоя сияет на всех путях моих, чудно руководя меня к свету вечности. Славлю щедрые дары Твоего промысла, явленные мне с первого дня и до ныне. Благодарю и взываю со всеми, познавшими Тебя. Слава Тебе, призвавшему меня к жизни. Слава Тебе, явившему мне красоту вселенной. Слава Тебе, раскрывшему предо мной небо и землю, как вечную книгу мудрости. Слава Твоей вечности среди мира временного. Слава Тебе за тайные и явные милости Твои. Слава Тебе за каждый вздох грусти моей. Слава Тебе за каждый шаг жизни, за каждое мгновение радости. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже. Господи, как хорошо гостить у Тебя, благоухающий воздух, горы, простертые в небо, воды, как беспредельные зеркала, отражающие золото лучей и легкость облаков. Вся природа таинственно шепчется, вся полна ласки, и птицы и звери носят печать Твоей любви, благословенная Мать-Земля, с ее скоротекущей красотою, пробуждающий тоску по вечной отчизне, где в нетленной красоте звучит Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Ты ввел нас в эту жизнь, как в чарующий рай. Мы увидели небо, как глубокую синюю чашу, в лазури которой звенят птицы. Мы услыхали умиротворяющий шум леса и сладкозвучную музыку вод. Мы ели благоуханные и сладкие плоды и душистый мед. Хорошо у Тебя на земле, радостно у Тебя в гостях. Слава Тебе за праздник жизни, слава Тебе за благоухание ландышей и роз. Слава Тебе за сладостное разнообразие ягод и плодов. Слава Тебе за алмазное сияние утренней росы. Слава Тебе за улыбку светлого пробуждения. Слава Тебе за земную жизнь, предвестницу небесной. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже, во веки. Силой Духа Святаго объят каждый цветок, тихое вение аромата, нежность окраски, красота великого в малом. Хвала и честь животворящему Богу, простирающему луга, как цветущий ковер, венчающему поля золотом колосьев и лазурью васильков, а души радостью созерцания. Веселитесь и пойте ему Аллилуйя. Как Ты прекрасен в торжестве весны, когда воскресает вся тварь и на тысячи ладов радостно взывает к Тебе. Ты источник жизни, Ты
ты победитель смерти. При свете месяца и пении соловья стоят долины и леса в своих белоснежных подвенечных уборах. Вся земля — невеста твоя, она ждет тебя, нетленного жениха. Если ты траву так одеваешь, то как нас преобразишь в будущий век воскресения? Как просветятся наши тела, как засияют души. Слава тебе, извешему из темноты земли разнообразной краски, вкус и аромат. Слава тебе за радушие и ласку всей природы. Слава тебе за то, что ты окружил нас тысячами твоих созданий. Слава тебе за глубину твоего разума, отпечатленного во всем мире. Слава тебе, благоговенно целую следы твоей незримой стопы. Слава тебе, зажегшему впереди яркий свет вечной жизни. Слава тебе за надежду бессмертной, идеальной, нетленной красоты. Слава тебе, Боже, во веки. Слава тебе, Боже, во веки. Как ты услаждаешь думающих о тебе, как животворно слово твое святое. Мягче елей и сладостней сотая беседа с тобой окрыляет и живит молитва к тебе. Каким трепетом наполняется сердце, и как величаво и разумно становится природа и вся жизнь. Где нет тебя, там пустота, где ты, там богатство души, там живым потоком изливается песня «Аллилуйя». Когда на землю сходит закат, когда воцаряется покой вечернего сна, в тишине угасающего дня, я вижу чертоги твои под образом сияющих палат и облачном сиянии зари. Огонь и пурпур, золото и лазурь пророчески говорят о незреченной красоте твоих селений, торжественно зовут «Пойдем к Отцу». Слава тебе в тихий час вечера! Слава тебе, излившему миру великий покой! Слава тебе за прощальный луч заходящего солнца! Слава тебе за отдых благодатного сна! Слава тебе за твою благость во мраке, когда далек весь мир! Слава тебе за умиленные молитвы растроганной души! Слава тебе за обещанное пробуждение к радости вечного невечернего дня! Слава тебе, Боже, во веки! Слава тебе, Боже, во веки! Не страшны бури житейские тому, у кого в сердце сияет светильник твоего огня. Кругом непогода и тьма, ужас и вой ветра, а в душе тишина и свет, там тепло и покойно, там Христос, и сердце поет «Аллилуйя». «Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя». Я вижу небо твое, сияющее звездами. О, как ты богат, сколько у тебя света! Лучами далеких светил смотрит на меня вечность. Я так мал и ничтожен, но со мною Господь. Его любящая десница всюду хранит меня. Слава тебе за непрестанные заботы обо мне. Слава тебе за промыслительные встречи с людьми. Слава тебе за любовь родных, за преданность друзей. Слава тебе за кротость животных, служащих мне. Слава тебе за светлые минуты моей жизни. Слава тебе за ясные радости сердца. Слава тебе за счастье жить, двигаться и созерцать. Слава тебе, Боже, во веки. Слава тебе, Боже, во веки. Как ты велик и близок в мощном движении грозы, как видна твоя могучая рука в изгибах ослепительных молний. Дивно величие твое, глаз Господень над полями и в шуме лесов, глаз Господень в рождестве громов и дождя, глаз Господень над водами многими, хвала тебе в грохоте огнедышащих гор. Ты сотрясаешь землю, как одежду,
ты вздымаешь до небес волны морские, хвала смиряющему человеческую гордыню и исторгающему покаянный вопль Аллилуйя. Как молния, когда осветит чертоги пира, то после нее жалкими кажутся огни светильников, как ты внезапно блистал в душе моей во время самых сильных радостей жизни, и после молниеносного света твоего, какими бесцветными, темными, призрачными казались они, душа рвалась за тобою. Слава тебе, край и пределы высочайшей человеческой мечты! Слава Тебе за нашу неутолимую жажду богообщения. Слава Тебе, вдохнувшему в нас неудовлетворенность земным. Слава Тебе, облегшему нас тончайшими лучами Твоими. Слава Тебе, сокрушившему власть духов тьмы, обрекшему на уничижение всякое зло. Слава Тебе за откровения Твои, за счастье чувствовать Тебя и жить с Тобою. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава! В дивном сочетании звуков слышится зов Твой, Ты открываешь нам преддверие грядущего рая и мелодичности пения в гармонических тонах, в высоте музыкальных красот, в блеске художественного творчества. Все истинно прекрасное могучим призывом уносит душу к Тебе, заставляет восторженно петь «Аллилуйя». Наитием Святаго Духа Ты озаряешь мысли художников, поэтов, гениев науки, силой сверхсознания, они пророчески постигают законы Твои, раскрывая нам бездну творческой премудрости Твоей, их дела невольно говорят о Тебе. О, как Ты велик в своих созданиях, о, как Ты велик в человеке! Слава Тебе, явившему непостижимую силу в законах Вселенной! Слава Тебе, вся природа полна законов Твоего бытия. Слава Тебе за все открытое нам по благости Твоей. Слава Тебе за то, что Ты сокрыл по мудрости Твоей. Слава Тебе за гениальность человеческого ума. Слава Тебе за животворяющую силу труда. Слава Тебе за огненные языки вдохновения. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже! Как близок Ты во дни болезней, Ты сам посещаешь больных, Ты сам склоняешься у страдальческого ложа, и сердце беседует с Тобой. Ты миром осеняешь душу во время тяжких скорбей и страданий, Ты посылаешь нежданную помощь, Ты – утешитель, Ты – любовь испытующая и спасающая, Тебе поем песнь «Аллилуйя». Когда я в детстве первый раз сознательно призвал Тебя, Ты исполнил мою молитву и душу осенил благоговейный покой. Тогда я понял, что Ты благ и блажен и прибегающий к Тебе. Я стал призывать Тебя снова и снова, и ныне зову. Славы Тебе, исполняющему во благие желания мои. Славы Тебе, бодрствующему надо мной день и ночь. Слава Тебе, врачующему скорби и утраты целительным течением времени. Слава Тебе, с Тобой нет безнадежных потерь, Ты даруешь всем жизнь вечную. Слава Тебе, Ты одарил бессмертием все доброе и высокое, Ты обещал и желаемую встречу с умершими. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе! Отчего вся природа улыбается во дни праздников Твоих? Отчего тогда в сердце разливается дивная легкость, ни с чем земным не сравнимая, и самый воздух алтаря и храма становится светоносным? Это веяние благодати Твоей,
это отблеск фаворского света, когда небо и земля хвалебно поют «Аллилуйя». Когда ты вдохновлял меня служить ближним, а душу озарял смирением, то один из бесчисленных лучей твоих падал на мое сердце, и оно становилось светоносным, как железо в огне. Я видел твой таинственный, неуловимый лик. Слава тебе, преобразившему нашу жизнь делами добра. Слава тебе, запечатлевшему несказанную сладость в каждой заповеди твоей. Слава тебе, явно пребывающему там, где благоухает милосердие. Слава тебе, посылающему нам неудачи и скорби, дабы мы были чуткими к страданиям других. Слава тебе, положившему великую награду в самоценности добра. Слава тебе, приемлющему высокий порыв. Слава тебе, возвысившему любовь превыше всего земного и небесного. Слава тебе, Боже, во веки. Слава тебе, Боже, во веки. Разбитые в прах нельзя восстановить, но ты восстанавливаешь тех, у кого истлела совесть. Ты возвращаешь прежнюю красоту душам, безнадежно потерявшим ее. С тобой нет непоправимого. Ты весь любовь, ты творец и всесоздатель, тебя хвалим песнью «Аллилуйя». Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Боже мой, ведай от падения гордого ангела Деницы, спаси меня силой благодати твоей, не дай мне отпасть от тебя, не дай забыть все твои благодеяния и дары. Обостри слух мой, дабы во все минуты жизни я слышал твой таинственный голос и взывал к тебе, вездесущему. Слава тебе за промыслительное стечение обстоятельств, слава тебе за благодатные предчувствия, слава тебе за указание тайного голоса, слава тебе за откровение во сне и наяву, слава тебе, разрушающему наши неполезные замыслы, слава тебе, страданиями, отрезвляющему нас от угара страстей, слава тебе, спасительно смиряющему гордыню сердца, слава тебе, Боже, во веки. Слава тебе, через ледяную цепь веков я чувствую тепло твоего божественного дыхания, слышу струящуюся кровь, ты уже близок, цепь времени распалась, я вижу твой крест, он ради меня, мой дух, прах пред крестом, здесь торжество любви и спасения, здесь не умолкает вовеки хвала, аллилуйя. Блажен, кто вкусит вечерю во царстве Твоем, но Ты уже на земле приобщил меня этого блаженства. Сколько раз Ты простирал мне божественной десницей тело и кровь Твою, и я, многогрешный, принимал эту святыню и чувствовал Твою любовь, несказанную, сверхъестественную. Слава Тебе за непостижимую, живительную силу благодати. Слава Тебе, воздвигшему церковь Твою, как тихое пристанище измученному миру. Слава Тебе, возрождающему нас животворящими водами крещения. Слава Тебе, Ты возвращаешь кающимся чистоту непорочных лилий. Слава Тебе, неиссякаемая бездна прощения. Слава Тебе за чашу жизни, за хлеб вечной радости. Слава Тебе, возведшему нас на небо. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже, во веки. Я видел много раз отражение славы Твоей на лицах умерших. Какой неземной красотой и радостью светились они, как воздушны, нематериальны были их черты,
это было торжество достигнутого счастья и покоя, молчанием они звали к Тебе, в час кончины моей просвети мою душу, зовущую Аллилуйя. То моя хвала пред Тобою, я не слыхал пений херувимов, это удел высоких душ, но я знаю, как хвалит Тебя природа, я созерцал зимой, как в лунном безмолвии, вся земля тихо молилась Тебе, облеченная в белую ризу, сияя алмазами снега, я видел, как радовалось о Тебе восходящее солнце, и хоры птиц гремели Тебе хвалу. Я слышал, как таинственно о Тебе шумит лес, поют ветры, журчат воды, как проповедуют о Тебе хоры светил своим стройным движением в бесконечном пространстве, что моя хвала, природа послушна Тебе, а я нет. Пока живу и вижу любовь Твою, хочу благодарить, молиться и взывать. Слава Тебе, показавшему нам свет. Слава Тебе, возлюбившему нас любовью глубокою, неизмеримою, божественною. Слава Тебе, осеняющему нас светлыми сонмами ангелов и святых. Слава Тебе, все святые очи, заповедавшие нам Твое царство. Слава Тебе, Искупителю Сыне, возродивший нас кровью Своею. Слава Тебе, святые души, животворящие солнце будущего века. Слава Тебе за все. О Троице Божественная Всеблагая, слава Тебе, Боже, во веки! Слава Тебе, Боже, во веки! О Всеблагая и Животворящая Троице, прими благодарение за все милости Твои, и яви нас недостойными Твоих благодеяний, дабы, умножив веренные нам таланты, мы вошли в вечную радость Господа своего с победной хвалой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О Всеблагая и Животворящая Троице, прими благодарение за все милости Твои и яви нас недостойными Твоих благодеяний, дабы, умножив веренные нам таланты, мы вошли в вечную радость Господа своего с победной хвалой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О Всеблагая и Животворящая Троице, прими благодарение за все милости Твои и яви нас недостойными Твоих благодеяний, дабы, умножив веренные нам таланты, мы вошли в вечную радость Господа своего с победной хвалой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слабым беспомощным ребенком родился я в мир, но Твой ангел простер свои светлые крылья, охраняя мою колыбель, с тех пор любовь Твоя сияет на всех путях моих, чудно руководя меня к свету вечности, славлю щедрые дары Твоего промысла, явленные мне с первого дня и до ныне, благодарю и взываю со всеми, познавшими Тебя. Слава Тебе, призвавшему меня к жизни, слава Тебе, явившему мне красоту вселенной, слава Тебе, раскрывшему предо мной небо и землю, как вечную книгу мудрости. Слава Твоей вечности среди мира временного. Слава Тебе за тайные и явные милости Твои. Слава Тебе за каждый вздох грусти моей. Слава Тебе за каждый шаг жизни, за каждое мгновение радости. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже, во веки. Нетленный Царь веков, содержащий в деснице своей все пути жизни человеческой, силою спасительного промысла Твоего, благодарим Тебя за все ведомые сокровенные благодеяния Твои,
за земную жизнь и за небесные радости Царствия Твоего будущего. Простирай нам и впредь Твои милости поющим. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже, во веки. Владыко Господи Иисусе Христе Боже наш, еже неизреченного Твоего, человеколюбие на конец веков, во плоти болкися от Преснодевы Марии, славим у нас Твои спасительные промышления, раби Твои, Владыко, песнословим Тя, яко Тебе ради Отца познахом, благословим Тя, егоже ради Дух Святый в мир в ниде, поклоняемся Твоей по плоти причисти Матери, такови и страшни та непослужившей, восхваляем Твое ангельское ликостояние, яко воспеватели и служители Твоего величествия, ублажаем притечу Иоанна, Тебе крестившего, Господи, почитаем и провозвестившие Тебя пророки, прославляем апостолы Твои святые, торжествуем же и мученики, священники же Твои славим, и поклоняемся преподобным Твоим, и вся Твои праведники, пестунствуем. Таковаго и талика многого, и незреченного лика божественного, в молитву приводим Тебе, всещедрому Богу, раби Твои, и сего ради просим нашим согрешением прощения, еже даруй нам всех Твоих ради святых, изряднее же святых Твоих щедрот, яко благословены си во веки. Аминь. Величаем Тя, Живодавче Христе, и чтим си святаго Духа Твоего, Его же от Отца послал Иси божественным учеником Твоим.